Знаете такую книжку? Да. Вот как хорошо. Добро пожаловать в мою волшебную страну знаний, библиотеку. Сегодня с вашего первого школьного дня начинается наша дружба. Дружба школы и библиотеки. И наши дети. А а а а конечно же, да. даже мы разноцветный барабан. Да что ты? Кто взлетит цветка? Вот-вот, разноцветный. До... Я, Я думаю, это яблоко не видно. Бабочка там нет. Мама. Вот, конечно же, это бабочка. Бабочка ползает. Очень медленно от они... Тихо по лесу ползет. А, конечно же, слонина. Кто по лесу может медленно ползти? Медленно, медленно. -медленно. Хорошая заладка. Все, заказки очередь, наверное. Ой, не знаю, если это надо. правильные стихотворения, ребята, правильные Смой были у я... незнания стихотворения? <связывающие> Нет, Нет, конечно же. Потому, потому что те, кто много читают, те, кто много знают, они всегда правильно отвечают на ответы. И как вы, ребята, молодцы. Но чтобы наше путешествие, наше путешествие волшебную страну знаний прошло более интересно, я хочу пригласить своих друзей. Можно? Пожалуйста. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, О, как вас много сегодня! Вот и осень! Здравствуй, школа! Развенел звонок веселый? И вошли вы первый раз в светлый и просторный клад! Что здесь нужно? Не лениться! И старательно учиться. Лето быстро пролетело. ребятишки все задело. Собирайтесь с кучками, с тетрадками и ручками. Ну, конечно. Ой, ну, раз мы все уже сборим, то я думаю, можно начинать наши мероприятия, наш праздник. А вот я знаю, что вы тоже ходите в сказочную школу и уже много чего узнали. Много-много узнали, ведь книга Наш спутник, наш друг с нее всегда интересен суп. Ведь книг заветные страницы Нас встречают с давних лет И несут нас словно птицы, Окружая целый свет. Аккуратно поедали не напишите, Я до урока Я думаю, буду читать. И, а вы сейчас уже знаете какие-то книги, сказки? Люди считают, они, они Родители вам читали? Родители читали, и я читал. И ты читал? Ну что ж, ребята, давайте посмотрим тогда, какие вы знаете как ли вы отгадать внимание на экран? Тепло ли тебе день? Тепло ли тебе крас? Из какой это? Мороз. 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 Мороз? Мороз. Мороз. Проверим, убрали. О, да, да, да. Дизель. Дизель. А родители, помогите. Хорошо, молодцы, да. Ну, молодцы, все в классе знают, молодцы. А далее я думаю, тоже пришли в школу подготовленные, что-то умеете. или родители помогут, правда? Ну давайте считать, считать, У Сережи карандаш и еще один. Кудашин. Сколько же у малышей на двоих карандашей? Аааа! Молодцы и на первоклассники тоже пят

Две игрушки, а одну отдал банюшки. Получилась одна. О, Так. Сестры белочки сидели. Шестером. Дубле наели. К ним еще одна принчалась. А дождя она спасалась. Все эти сидят я в дубле. Сколько белочек съели? Мало, я уже Ну тогда давай устроим соревнования на самокатах. сказочный телеграмм. Ну вот только представляешь, Марина, совершенно непонятно от кого, не а я. А ты, не считаешь, не... Мы все имени веселых братьев. Спешим поздравить вас с началом учебного года. Учитесь лучше, и тогда вы сможете построить такой же срочный дом и камней, как и наш братец Нафнал. Три поросла. А как их звали? Нафнал. Наф -наф. каждое утро, вот я каждое утро по утрам делаю зарядку. а вы ребята делаете зарядку? Тогда да, будем да, делать все вместе зарядку. Да, согласны? Да, все, да, все, да, все все встали. Все, да, все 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 да. Что в школе можно узнать? Там все интересно, потому что там, там говорят, как вставлять уроки учиться. Так, да. какие ваши уроки будут самые любимые, как вы думаете? Игры. Игры, самый любимый урок игра. Какой еще может быть урок интересный? Мне читать. И сказки. А чтение какое больше? русское или украинское? Украинская. Украинская. Какие сказки знаете?

Вы в школу сильно хотели идти? Да. Ужасно. Ужасно хотела или не хотела?